Всем привет! В этом видео мы обсудим происхождение птиц и постепенную орнитомизацию терапод. Традиционно динозавры делятся на птицетазовых и ящеротазовых по строению таза. Тераподы, в свою очередь, относятся к ящеротазовым. В ходе развития терапод наблюдается все большее приобретение птичьих признаков, среди которых присутствие перьев, уменьшение хвоста, образование цевки. Цевка, кто не знал, это срастившаяся кость плюсны, то есть кости от пальцев до пятки ноги. Также наблюдается развитие крыльев. Филогения авиалов. К примитивным авиалам мы можем отнести археоптерикса и джихалорниса. Пигостилевые – это первые обладатели грудины и пигостиля. Пигостиль – это редуцированный хвост. Сначала грудина была хрящевой, как у сапиорниса, затем окостеневела. Пигостилевые делятся на орнитоторазов и конфуциорнисов. Конфуциорнисы, в свою очередь, группа птиц, очень похожи на них, но способом полета, скорее всего, отличались от птичьего. То, что у них были крылья необычной формы, которые не похожи на современных птиц, пока недостаточно хорошо изучены. Орнитоторасы делятся на птиц и энанциорнисов. Энанциорнисы слабо изучены, ведь найдено довольно мало останков. От птиц отличаются общим строением тела и черепа. Клюв впервые появляется у пигостилевых, он у них беззубый. Недавно я посещал историко-краеведческий музей города Набережные Челны. Там было представлено несколько экспонатов вымерших животных, среди которых был представлен череп так называемой амфибии лабиринтодонта. Но на самом деле это представитель горгонопсов, синапсид, а именно род ночницы. Проблемы в теории. Одной из основных проблем в теории является неполнота палеонтологической летописи. После описания основных представителей авиалов можно четко отметить, что между существованием археоптерикса и появлением первых пигостилевых находится пропасть в летописи почти 20 миллионов лет. Подобная проблема довольно часто встречается в палеонтологии, и решить ее можно, продолжая исследования и поиски.